Стартовала глобальная реформа образования. Она ее в частности анонсирует профильный министр Сергей Квит. Изменения уже начались. Сокращается количество высших учебных заведений. Делают платными учебники для школ. Но главная идея реформы это сделать образование таким же по такому же образцу, по которому оно существует, например, в Европе. Но в Европе получение образования, собственно, как и вся научная деятельность, это сфера коммерции. А не государственных дотацій. Тобто це товар, за який треба платити, хоча насправді так тема дуже суперечлива. Да. І должны ли быть знання товару, в том числе і в нашій країні. Вот об этой теме мы будем говорить з нашим гостем, політичним експертом, чим деятелем Дмитриєм Зимарово. Дмитрий, доброе утро. Доброе. Ну, знаете так, насправді тема дуже суперечлива. Люди там і обурюються, і пишуть нам і коментарі різні, всеки таке. Давайте одразу до справи. Ви справді вважаєте, що освіта в Україні повинна бути платною? А ви справді вважаєте, що щось є на цьому світі безкоштовне, чи те, що дається дарма? Ну просто я ну, от, розумію, навіть, що, приклад цього у людей ж зараз що немає... ви отримуєте даремно. От що ви отримуєте даремно? Ну вежа час у нас була в принципі та освіта безкоштовна по великому рахунку. За радянського союзу, ну, це трохи інша сфера, але кожна <кхем> це що навіть за задумку. радянського союзу лікарі говорили: лічиться даром, даром лічиться. Ну, тобто, якщо ти хочеш досягнути результату, ти мусиш зробити так, щоб тобі цей результат був гарантований, щоб до тебе поставилися нормально, щоб тобі виписали ті ліки, чи чи той підручник, чи, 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 чи того викладача, чи саме ту школу, чи чи саме того репетитора, сам до саме того вузу. Я не кажу вже про хабарі, як такі, якими пронизана вся система а, та, української так званої безкоштовної освіти. Так само, как безкоштовно медицина, так само, как безкоштовно э, наука, так само, как безкоштовно культура. Но у нас, скажут, у нас бедная страна, многие люди, которые может быть талантливые в школе, у них просто нет денег для того, чтобы взять и оплатить пять лет своей учебы. Отлично. А так у них есть шанс поступить на госбюджет и так далее и так далее. А им, чтобы вы ответили? Я бы им ответил, что пусть они сходят вот на два квартала выше вашего офиса и посмотрят на те машины, которые стоят возле университета Шевченко. Угу. Возле бесплатного государственного университета Шевченко. Машины, на которых туда приезжают студенты, которые учатся в этом университете. Если вы там найдете бедного, необеспеченного на юрфаке или на, э, на факультете международных отношений хотя бы одного бедного, малообеспеченного студента из сельской школы, то я вам лично дам э, корзину печенья и что там еще, э, вагон, э, варилась варенья. Кибальчиша. Да. Да, будем вас корру коррумпировать, как и кибальчиша. Ребята, ну перестаньте обманывать друг друга. Ну хорошо, у нас лучше построить, лучше построить честную систему систему государственных грантов, которые будут поддерживать отдельных талантливых детей или создавать возможности для обучения нужных государству профессий. Например, инженерных профессий, крайне дефицитных сейчас, или э, айтишников, айтишников обучать мы можем. Зачем нам нужно 400 факультетов юридических наук? А еще одна тема. У нас же не только Министерство образования и науки. У нас же еще, ну, вот как раз-таки в Министерстве образования и науки есть еще Департамент науки. И у нас же тоже принято считать, что наука только исключительно за гос должна финансироваться. ну это это, это это мрачный ужас это мрачный ужас Почему? украинская наука каждый год потреб пожирает, пожирает, как моль пожирает свитер, пожирает несколько миллиардов гривен. В этом году примерно 5-6 миллиардов гривен пожирает так называемая украинская наука. 500 так называемых научно-исследовательских институтов, в одном из которых, кстати, находится ваша студия. Mm -hmm. Вы понимаете, это десятки тысяч бездельников, дармоедов, лузеров, которые вообще не в состоянии дать никакой продукт, понимаете? Меньше 1% ВВП Украины создается за счет инновационных, наукоемких технологий. По сравнению, например, 60% в или более 30% в Соединенных Штатах Америки. А какой Украинской науки мы можем говорить, если академик Патон, руководитель нашей академии, избран э, главой в каком году, Угадайте? В 1962 году. В 1962 году мы будем с вами дискутировать о так называемой украинской науке. Мы будем говорить о науке, в которой заместителем потом является господин Литвин. Что работает в таком выпадку? Гара, В, в котором академиками являются Богатыревы, Киваловы и все остальные. Это наука. Ну хорошо, а какой выход бы предложили? За закрыть, прекратить государственное финансирование. Пусть будут общественные организации. Пусть перезапустят эту украинскую науку. Хочет государство финансировать науку. Пусть финансируют как во всем мире. В формате грантов или отдельных узких проектов. То есть, когда под... деньги выделяются под конкретный... Под конкретный проект. Научное исследование, да, ребята. Нету ручек, нету сметанки. А нету сейчас... результата научных исследований, нету финансирования научных а исследований. А сейчас они выделяются в целом под э, штат, под учреждения. Под, под... под квадратные метры, угу. под дармоедов, под, под подставки тех, которые работают по 2500 тысячи гривен. Вы, вы себе можете представить в Киеве уважающего себя квалифицированного специалиста с высшим образованием, который будет работать за 2500 гривен. Э -э -э -э. Они ходят. Я не из числа. Я когда начал писать об этом, я, я пал, меня заваливают каждый день сообщениями. Например, отдел 10 людей они тянут спички, кто в какой день недели по очереди ходит на работу для того, чтобы включать и выключать свет. Ну, давайте Спички тянут. Но если им кандидаты, двигать, то, конечно, Давайте они сразу ес, станут хорошими специалистами. Ес, если вот попробовать подвести такое резюме, то идея в том, что э, образование в том, врать в первую перестать. очередь идея высшее. Идея перестать врать. Да, я понимаю. Но идея в том, чтобы сделать высшее образование, перестать притворяться, что оно не является товаром. И то, что ничего не стоит, оно как бы никакой ценности не имеет. Что, условно говоря, если сделать высшее образование товаром, то тогда у студентов появится мотивация, потому что они поймут, за что они платят и, соответственно, смогут, yeah, okay, в том числе из yeah. учебных заведений, требовать соответствующего продукта за собственные деньги. Yeah. А финансирование науки – это такая инерционная советская система, когда вот там, я не знаю, там от 3 до 6 миллиардов гривен ежегодно выделяется под квадратные метры, а не под конкретные проекты. То есть ваша идея состоит в том, что нужно быть конкретными, прагматичными и не пытаться изображать из себя социальное государство в то время, когда нужно уже э, перестраиваться совершенно на другие Почему меня вы лучше меня все говорить. Нет, я лучше вас подвожу к итогу того, что вы сказали. Дмитрий Симанский, политический эксперт и общественный деятель, доказывал преимущество трезвого отношения к реальности. Спасибо, Дмитрий.